Боже. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, что Ты не отверг меня грешника, но удостоил меня приобщиться святынь Твою. Благодарю Тебя, что меня недостойного причаститься, причистых Твоих и небесных даров Ты удостоил. Но, Владыка человеколюбец, ради нас умерший воскреши, даровавший нам эти страшные жгорящие Твои таинства, по благодеянию священия души тел наших, сделай, чтобы они были вне в исцеление души и тела в отражении всякого врага. Просвещение чей сердце моего умея, душевных моих сил, веру твердую, любовь нелицемерную, в исполнение мудрости, соблюдение заповедей Твоих, умножение божественной Твоей благодати Твоего царства, приобретение, чтобы сохраняемый ими во священии Твоем я всегда помнил милость Твою. И жил уже не для себя, но для Тебя, нашего Владыки и Благодетеля, таким образом, уйдя из вечной жизни в надежде на жизнь вечную, достиг я места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение взирающих на несказанную красоту лица Твоего, ибо Ты истинная цель стремления и неизъяснимая радость любящих Тебя, Христе Божий наш, и Тебя воспевает все творение во веки. Аминь. Владыка Христе Божий, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю Тебя за все блага, которые Ты дал мне, и за причащение причистых и оживотворяющих Твоих таинств. Молю же Тебя, благой человеколюбивый, сохрани меня под кровом Твоим и в тени крыльев Твоих, и даруй чистую совестью до последнего моего вздоха, достойно причащаться святынь Твоих, прощение грехов и жизнь вечную, ибо Ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ. И Тебе славу высылаем с Отцом и Святым Духом, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Давший пищу мне, плод Твой добровольный, Ты огонь, сожигающий недостойных, не сожги же меня, Создатель мой. Пройди лучшие члены тела моего во все суставы, во внутренности, в сердце, и сожги тернии всех моих согрешений, душу очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе, просвети пять главных чувств. Всего меня пригвозди страхом пред Тобою, всегда защищай, охраняй и береги меня от всякого вредного для души дела и слова. Очищай, омывай и устрояй меня, украшай, вразумляй и просвещай меня. Яви меня Твоей обителю единого Духа и уже не обителю греха, чтобы бежали от меня по принятии причастия всякие злодеи, всякая страсть, как от дома Твоего, как от огня. Ходатаями за себя Тебе представляю всех святых, начальников, войск бесплотных, предтечи Твоего, мудрых апостолов, и сверх их Твою непорочную чистую Матерь, прими их молитвы, милосердный Христос мой, и Сыном Света соделай Твоего служителя, ибо Ты единый благое освящение, также сияние душ нашей, и Тебе, как подобает Богу и Владыке, все мы славу высылаем каждый день. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Божий наш, да будет мне в жизнь вечную кровь Твоя драгоценная в прощении грехов. Да будет же мне это благодарение в радость, здравие, веселье. Страшное же второе пришествие Твое, сподоби мне грешника стать справой от славы Твоей. По ходатайствам всечистой Твоей Матери, всех Твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, свет помраченной моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя. Благодарю Тебя, что Ты сподобила меня недостойного стать причастником пречистого тела и драгоценной крови Сына Твоего, но родивший истинный свет, просвети духовные очи сердца моего, источник бессмертия, родивший, живи меня, умершленного грехом, милостью боголюбящей, милосердие Матерь, помилуй меня и дай мне умиление, сокрушение в сердце моем и смирение в мыслях моих и призвание к помыслам добрым. Тогда пленен бывает разум мой, и удостой меня до последнего моего вздоха, не в осуждение принимать святыню пречистых таинств, но в исцеление души и тела, и подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять Тебя во все дни жизни моей, ибо Ты благословенна и прославлена во веки. Аминь. Ныне отпущаешь и раба Твоего, Владыку, по глаголу Твоему с миром, яковидисто, Отче мой, спасение Твое, ежись уготовал пред лицем всех людей, свет в откровении языков и славу людей Твоих, Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши, освяти и посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш.